Что думаете, справится ВД-шка с этой всей историей? Ладно, пока гайки замочу. Гайки и болты, вы поняли? Замочу, чтобы уже все было ну, по-нормальному. Щоб больше никто не срывал вот так вот все. Блять с этим я не знаю, сейчас на автомагазин, наверное, поеду. Поеду на автомагазин, наверное, куплю какой-то солидол, какую-то смазку сюда, потому что с ВДшкой тут явно ВДшка не справится с этой задачей. Сейчас это все повычищаю и погнали дальше. Ну все, пацаны, смотрите, сейчас только ВДшкой смазал. Вот, видите? Блин, ну но достается что-то. Я не знаю, это так должно быть? Ну тут веревка ж будет, правильно? И еще скажите, а оно не будет на ходу, блядь, отпадывать это колесо, блядь, с этой штукой? Чтоб... Да еб... Блядь, вот это ветер. Короче, я пере переживаю, чтобы вот эта веревка на ходу не раскручивалась и колесо не падало, вы поняли? Как оно держит? Есть стопор какой-то, чтобы оно стояло? Потому что оно сейчас уже очень легко крутится. Легче, чем с завода, мне кажется. А ну, напишите в комментариях, не будет у меня запаска блять посреди дороги падать а